Приветствую вас, мои дорогие, с вами Жанна Фетисова. У меня будет сегодня домашний влог, но вместе с макияжем, с ароматом, с вкусненькой закуской. В общем, все как я люблю, по-домашнему, но разнообразно. Вот так. Сейчас хочу показать вам свой макияж, немножко рассказать, чем я его выполнила, потому что некоторое время назад было видео, в котором вы выбрали вот эту самую палетку от бренда Yves Saint Laurent. Это лимитированная коллекция очень интересных, ярких оттенков, тем не менее вполне таких дневных, если их наносить не слишком плотно, если сделать такой дымчатый макияж, получается очень красивый, оттеняющий цвет глаз, оттенки, которые могут быть использованы в дневном, в вечернем макияже. Сегодня у меня более яркий вариант, и давайте я расскажу, какие оттеночки я использовала, потому что вы очень интересовались этой лимиткой, ее и до сих пор можно приобрести в некоторых магазинах. Новинка, я так понимаю, летняя была, Keep an Eye on Me. Я снимала про нее отдельное видео, у меня образовалось 3 такие палетки, одну я дарила, и 2 у меня остались в коллекции, вот одной я пользуюсь. Что произошло и как оказалось, у меня 3 довольно небюджетные, как вы понимаете, палетки в коллекции. Все это случилось. Почему Yves Saint Laurent выслали мне целые 3 палетки одинаковые? Смотрите это видео, я ссылочку вам оставлю на него. Итак, здесь вот такие вот очень-очень красивые оттеночки, как вы видите. Больше всего мне нравится, конечно же, вот этот цвет. Вот он вот такой вот между розовым и бежевым. Я обожаю такие оттенки. Также он дуохромит, вы видите, в синий отлив дает. Далее следующий цвет такой же чуть-чуть дуохромистый, оранжевый дуохромистый, я новые слова придумываю, оранжевый. Следующий оттеночек вот такой, он тоже, кстати, видите, отливает немножко синим, но при растушевке он более такой вот розовый, однозначно розовый. И, конечно же, светлый оттенок, его невозможно практически передать, потому что фактически это блестки одни, но очень-очень деликатные и красивые. Ну и темно-серый оттенок очень хорошо ложится, мне нравится вот такой вот цвет. То есть вот так выглядит эта палеточка в свотчах. Сейчас скажу, какие оттеночки я использовала. Итак, у меня в складке века вначале положен вот этот самый красивый оттенок, такой вот бежево, да, розовый. На подвижном веке вот эти самые блестки, посмотрите, как они сверкают красиво. Сегодня меня 2 раза спрашивали, что у вас такое на глазах. То есть действительно палетка это нравится людям, и особенно блестки. Должна вам сказать, что вот эти вот блесточки, ну давайте попробую все-таки сделать немножко, да, сводч такой вот, может быть, поближе, вот так, наверное, будет видно. Эти блестки, они могут осыпаться, если вы нанесете их так, как я сегодня нанесла, времени много не было с утра, я нанесла их совсем без базы, просто на припудренное веко. Но, конечно же, они будут хорошо держаться на какой-то базе, хотя бы консилер вы можете или тон, что-то такое более-менее липкое нанести на подвижное веко и потом перекрывайте. Конечно же, ровнее будет выглядеть цвет и блестки будут очевиднее, если у вас будет веко перекрыто от каких-то венок, от неровностей цветовых консилером хотя бы, если у вас нет базы под макияж. И далее я в складочку вот этот самый розовый такой ягодный, да, оттенок еще добавила для того, чтобы усилить эффект такой вот оттенка яркого, который подчеркивает зелень глаз моих. В общем, мне очень нравится эта палетка. Я должна вам сказать, что это очень удачная, как мне кажется, лимитка. Оранжевый я тоже цвет люблю. Я уже не раз вам показывала
оттенок этот в действии, в работе. Я наношу его прямо на все подвижное веко, в складочку какой-то нейтральный. И получается очень необычный такой вот красивый макияж. И оранжевый тогда виден только когда вы моргаете. В общем, мне тени очень-очень нравятся. Вы видите, что ничего у меня не скаталось даже без базы, но у меня не жирное веко. Если веко у вас жирное, если у вас на глазах ничего не держится, все скатывается, либо используйте тени матовые какие-то от бренда Maybelline 24 часа Color Tattoo, либо посмотрите в бренде Etude House, чтобы неправильное название вам не сказать. Это корейская косметика. На сайте iHerb она есть. Вот такая вот база. Многие, кто приобретал по моей рекомендации, написали мне, что да, она таки держит тени. И это здорово. Ее здесь довольно много. Такая вот кисточка. Ну, не кисточка, а спонжик здесь. Она прозрачная практически, то есть венки она вам не перекроет. Вот так выглядит упаковка. Ну, то есть довольно удобная, но если необходимо перекрывать какие-то недостатки, то нет, она с этим вряд ли справится, потому что я даже вот сводч вам не буду делать, она абсолютно прозрачная, как крем. Но она здорово, очень быстро схватывается на веке, и дальше на ней хорошо тушуются, и хорошо держатся тени. У меня не было времени, и я не посадила на нее вот эти вот самые светленькие блестки красивые, да, поэтому они у меня чуть-чуть вот сюда вот в течение дня посыпались. Но если бы я сделала это, у меня бы они железобетонно держались, ничего бы не осыпалось. Но даже с этим маленьким недостатком сегодня мне все говорили: ой-ой, как красиво, что это такое. И еще хочу похвалиться новинкой своей ароматной. В моей коллекции появился вот такой аромат. Я обмениваюсь, как вы знаете, я не приобретаю ароматы. Я не помню, какого года он выпуска, по-моему, или 18-го, или даже 19-го. Это Pure Mask от Нарциско Родригес. Я должна вам сказать, что я когда послушала его в каком-то из магазинов, я сначала не поняла, что за аромат. Мне показалось, что я его даже совершенно не слышу. Настолько он, ну, в первый момент мне показался еле-еле уловимым, таким очень-очень деликатным, прям, ну, совсем. И я как-то не очень к нему прониклась, думаю, что-то такое странное, не поняла, что за мускус такой, который я почти не ощущаю. Но потом, когда мне моя знакомая сказала: давай с тобой уже меняться, ты всем зрителям рассказываешь, что ты меняешься, а со мной еще не менялась, я отдала ей кое-какие миниатюры. Я вам рассказывала, у меня скопилось их довольно много, миниатюр, которыми я не пользовалась, ароматов, таких классических, тяжелых, сильно-сильно сладких, таких душненьких для меня, вот, альдегидных немножко. И я сказала: да, хорошо, давай, мне есть на что меняться. И тогда она мне предложила несколько вариантов на выбор, и я наконец-то послушала как следует и походила весь вечер у нее в гостях вот с этим ароматом на запястье и поняла, что он просто очень необычный. Он настолько необычный, для меня это абсолютная ниша. Вы знаете, это очень нестандартный аромат, на мой взгляд. Он слышится мне теперь, наконец-то я его послушала и расслушала, я поняла, почему я в первый момент его не уловила. Знаете, что он мне напоминает? Он кажется мне свежепоглаженным чистым бельем. Собственно, вот такая вот упаковочка правильная, мне кажется, для него. Это такой свежий запах. Это, знаете что, это не бриза запах. Когда я говорю свежий, это не соленые нотки бриза, нет. Это именно чистая, накрахмаленная такая вот рубашка или постельное белье, новенькое, знаете, такое вот хрустящее, накрахмаленное. А рядом, вот то, что я вижу, да, в своем воображении, а рядом стоит ваза с цветами, со свежими такими, свежесрезанными какими-то очень благородными цветами, источающими не сильный, не удушливый аромат,
а именно тонкий-тонкий такой. И вот чистая-чистая комната, свежее накрахмаленное белье и ваза с цветами — это абсолютно точно для меня вот этот аромат Pure Musk от Нарциско Родригес. Я сегодня весь день в нем, я так счастлива, что вот теперь он у меня есть. Он абсолютно новый, она сказала, что почему-то на ней он становится в течение дня более кислым, и вообще она его теряет, не слышит этот аромат. Нет, на мне ничего не кислит, я сама не люблю очень кислые ароматы, но он так и остается на мне вот таким, который мне понравился, вот этой самой ноткой чистой, накрахмаленной, такой вот приятной и немножко цветочной. Так что обратите внимание, кто еще вот не знал о таком аромате, возможно, вам захочется тоже ощутить вот это необычное такое сочетание, да, не похожее ни на что. Вот получилось у Нарциско Родригес, мне кажется, прямо ниша абсолютная. Это совершенно не похоже ни на один из таких вот классических люксовых ароматов. Если бы он был в какой-то другой упаковке, я бы его от, допустим, Артизан Парфюмер и не отличила бы даже. То есть это что-то такое вот необычное, абсолютно нестандартное. Сейчас мы с вами будем готовить вместе очень вкусную, но очень простую, как я и люблю, закуску. Ну, такое для кого-то, может быть, это и основное блюдо, для кого-то это и завтрак целый, возможно. Но для меня это очень приятная и такая еда, которую я могу кушать абсолютно в любое время, и днем, и утром, и вечером. Главное, один момент. С одним моментом не переборщить. Сейчас скажу, с каким. Ой, как ты смешно зеваешь. Мася, будешь мне помогать делать закуску? Она с рыбкой. Только я не смогу тебя угостить, потому что тебе такое нельзя. Итак, вот все, что нам понадобится. Это творог, тунец, который уже в таких вот, видите, маленьких кусочках. Это удобный самый вариант. Далее нам понадобятся вот такие оливки без косточки, сметаны немного. Вот про что я говорила, что нужно не переборщить. Всего лишь примерно треть одного зернышка чеснока и много-много разной зелени. Выкладываю пачку творога и тщательно перемешиваю его со сметаной, чтобы была единая масса. Далее отправляю туда банку тунца, вот так, полную баночку. Будет очень-очень вкусно. Все это тоже тщательно перемешиваем. Затем буду резать маслины вот такими кружочками и добавлять это все в закуску. Добавим буквально чуть-чуть чеснока, немного, просто для аромата. Очень важно и вкуснее получится, если вы нарежете зелень как можно мельче. Я не досаливаю, но если вы приготовите эту закуску без рыбы совсем, либо с какой-то другой рыбой, то можете по вкусу немного досолить. Самое удачное сочетание, на мой взгляд, вот такой закуски, очень простой, но вкусный, вот с таким хлебом зерновым, с семечками. Получается очень сытно, полезно, красиво и, главное, просто и быстро. Буду снимать красивейший макияж, хотя он до сих пор так и выглядит, как новенький. Спасибо огромное Ив Сен-Лоран за такие замечательные тени, вот, которые мне понравились и подошли. Я сейчас буду активно их использовать, другие какие-то варианты макияжа с ними придумывать. Благо акцентных оттенков здесь много, и можно варьировать с теми тенями, которые есть у меня, с обычными матовыми какими-то оттенками. Можно варьировать, придумывать различные варианты макияжа. Огромное-огромное спасибо, что вы были сегодня со мной. Я желаю вам удачи и, конечно же, да, будьте благодарны за то, что имеете. Пока!